Мне, очень нравится Куровито. Заведение, их уже сеть там очень там, последние 10 лет просто там, уже, не знаю, 30-40. Заходишь, по вон вода. Бесплатно себе с крана наливаешь воду. Ты к меню. Вот, такой интерьер. Классный. Потолки, наверное, метров 10. Ну, это сейчас новая последняя кофе. Здесь кофе, завтраки, еда. Ну, вот такой европейский стиль. Американцы вот, новые ве веяния в Америке. Вот, европейский стиль Они очень любят. И я я только садил мороженое. Напротив, у них было мороженое. Там кафешка была, мы любили, очень постоянно стояла. Пуровида открыла, кафешка уже все. Она закрывается, умирает. Что мороженое у нас? Что есть? А, обычный рожок, как в Макдональдсе, да? Это что, матч? Соленая фисташка. Соленая фисташка. Что ты еще взяла? Матч. И все? Да, да. Это Они а, это все оттуда дают? дают? Нет, это, вот это вот отсюда. Да, смысле да, мороженое. Да, да, да. Это отдельно, но... это на пробу дают? Да. Все дают на пробу, ты потом выбираешь, да? Да. Что? Ну вот так вот, но очень стильно, очень красиво и просто развиваешься сеть, очень быстро развивающаяся сеть. Открыла, по-моему, два, два менеджера, которые работали в агентстве недвижимости, и поэтому выбирает самые лучшие локации, потому что вот так вот надо строить свой бизнес. Все, ребятки, мы находимся в Майами, сейчас мы в Майами, в очень хорошем районе, гуляем очень много ресторанов, пьем воду, едим мороженое, и предлагаем вам мебель искусственного танка. Мы занимаемся производством. Вот здесь у нас производство, пошли его доставляем и делаем ремонт. Если надо, заявочку, шапке профили есть наш телеграм-канал.